Вот, с Новым годом, с новым счастьем и новым экологическим благополучием. Еда. Но тут упаковка не перерабатывается. С этим я уже ничего сделать не могу, зато коробочка картонная. Ну, надеюсь, и пряники вкусные. Новый год. Новый год — это подарки. Все любят подарки. Дарить, получать, выбирать. В общем, подарки — это важно, но, к сожалению, 1 января толпы людей остаются один на один с грудами разных видов пластика и кучей абсолютно ненужных сувениров, которые окажутся на задней полке шкафов и будут копить пыль до второго пришествия. Да, выбирать подарки – это искусство. И я понимаю, что часто подарки мы дарим не только близким людям, которых знаем до мозга костей, а коллегам там, начальникам, ну, вот эти все подарки из вежливости. И эти вежливые подарки с экологической точки зрения – это полный кошмар. Давайте определимся. Статуэтка коровы не нужна никому. Вообще никому. Возможно, тем, кто коллекционирует статуэтки коров. Зато вот еду любят все. Еда – это классно. Не съест одаряемый, гостям скормит. Абсолютный выигрыш. Упаковка. Нет, вообще не спорю, упаковка — это круто. Это прям отдельное праздничное ощущение. Это ритуал с шуршащими штуками, котам потом есть чем играться, сладкое предвкушение, все довольны. Но популярные упаковки делают из разных видов полимеров. Причем в сложных комбинациях. То есть обычный пластик можно переработать, а вот пластик тонким слоем, размазанный по бумаге, чтоб сверкало, уже нет. Да вообще с упаковкой сложно. Пластик парень хитрый. Производители маскируются под экологичность. Гринвошинг – это уже второй год как глобальный тренд. Вот есть, например, биопластик. Производится не из нефти, а из растительных источников. Вот только разлагаться он от этого не начинает. А есть биоразлагаемый пластик. Он и правда разлагается. Но вот добавки в этот пластик настолько токсичны, что обсуждается его запрет на территории Евросоюза. Поэтому да, следите за упаковкой. Используйте бумагу, тот же крафт, но желательно проверять, что она произведена из вторсырья. Всегда классная идея – упаковка, которая сама является подарком. Ну, корзинка красивая, в которой можно потом мелочь всякую хранить, холщовый шопер, да хоть аккуратно заколотый шарф, например. А не экологичную упаковку лучше не выкидывать, а использовать повторно. Ну и да, Новый год – это еще и застолье, а застолье – это 3 мешка тетрапаков, бутылок от газировок, пластиковых контейнеров от покупных салатов, и все это крайне желательно рассортировать и отдать на переработку. Правда, там возникают соседние проблемы. Например, то, что у всех выходные и контейнеры для раздельного сбора мусора могут быть забиты под завязку. Можно подождать или аккуратно утрамбовать – это дело на вашей совести. В общем, с наступающим 2021. Желаем вам и нам, и всей планете дожить до следующих новых годов и увидеть снежок, а не последствия глобального изменения климата. С Новым годом! С наступающим!